Неля Игоревна Штепа. Мэр, она у нас долго слушает по телефону. Неля Игоревна, так как вы по телефону, если можно, очень, не очень долго, хотя я понимаю, что коротко сделать сложно. Что произошло вокруг вас? Я понимаю, что СБУ Донецкой области возбуждает против вас уголовное дело. Здравствуйте. Здравствуйте, Савик. Здравствуйте, Михаил, здравствуйте, Андрей. Не знаю, как человек, что это. Руслан. Да, ну, Руслан, я хочу сказать, вы слышите только себя, и те, кто вас сегодня слышит по телевизору, думают, что вы только сами с собой разговариваете. Но не в этом дело. Вы хотите сейчас узнать, что сегодня в Славянске. В воскресенье заехали в Славянск и захватили милицию, СБУ, и уже вчера захватили исполком вооруженные люди. Причем серьезно вооруженные, потому что в воскресенье, когда мне позвонили с милиции и сказали, что их взяли в заложники, более 200 человек, что нужно сегодня идти на любые компромиссы, разговоры, я позвонила Таруте Сергею Алексеевичу, он сказал, говорим, э ведем переговоры, любые переговоры, даем какие надо интервью, сделаем для того, чтобы освободить ребят, которые сегодня в заложниках. Мы приложили максимум усилий. Но ситуация очень тяжелая. У нас начались с приходом этих людей и мародерство, то есть люди, которые сегодня им подчиняются. Нелли Егоровна, сегодня... а что это за люди? Да. Это тоже? Это зеленые человечки или у них есть какие-то? Сегодня зма... это уже зеленые человечки. То есть такие же, что в Крыму? Ну, сначала это были просто вооруженные люди скажем так, большие специалисты, их было видно. Но сегодня вот к ним пришло уже еще подкрепление вчера, и сегодня мы видим, что это похожие люди на зеленых человечков. То есть я ну, ни тех не видела, ни этих вживую, но то, что сегодня их можно сравнить, это так. Скажем так, у нас двое погибших, 11 лежит в больнице в тяжелом состоянии с огневыми ранениями. У нас эти люди напали на колонну военизированную, которая ехала, у нас заехала в карман, так называется, на Ростовской трассе, есть карман, где часто дальнобойщики отдыхают. Они заехали в карман для того, чтобы переночевать, ну, правда, они выбрали не самое лучшее место, узнали, это, приехали, расстреляли. там у нас сегодня как раз с той стороны погибшие, со стороны военных. И а, значит, нас... это колонна украинских войск? Это наша Украина, да. наша колонна, да, наша колонна. Она ехала с учений под Киевом, они ехали на свою военную базу. И плюс у нас вчера, позавчера на вечером ехал с машины, расстреляли трех человек, один погиб, двое в тяжелом состоянии в городе Славянске. То есть вот такая вот ситуация, которая сегодня уже образовалась в городе. Плюс сегодня вы знаете, что эти подстанции пытались напасть на аэродром, который находится в Краматорске. И я так знаю, что это не какая-то операция, которая сегодня говорят, там это операция, сейчас ее проводят. Просто сами работники аэродрома подняли самолеты вверх и, скажем так, отбили своими силами нападение этой подстанческой бригады. Поэтому сегодня это совсем не то, что говорится, и то, что обещается, такое чувство, что никто никого не слышит. Что касается Подождите, Игоревна, можно уточнить. Значит, вы говорите, что атаку отбили работники аэропорта. Да, летчики, летчики и те, кто там работает.